В роскошном зале отеля царил настоящий праздник. Сотни гостей собрались на благотворительном вечере, организованном крупной бизнес-империей Виктора Орлова. Повсюду сверкали хрустальные люстры, официанты разносили шампанское, а журналисты охотились за фотографиями самых влиятельных людей города. В центре внимания находился сам Виктор, успешный миллиардер, привыкший получать все, чего хотел. Рядом с ним стояла его жена Елена. На первый взгляд они казались идеальной парой. Но только на первый взгляд. Елена была одета в простое, но элегантное черное платье. Она не стремилась привлечь внимание, в отличие от женщин, окружавших Виктора. Уже несколько месяцев она почти не появлялась на светских мероприятиях. Причина была проста: Виктор постепенно перестал уважать ее. «Почему ты снова молчишь?» – раздраженно спросил он, когда к ним подошел известный журналист. «Я просто слушаю», – спокойно ответила Елена. Виктор усмехнулся. «Конечно, что еще тебе остается?» Журналист неловко улыбнулся и отошел. Елена посмотрела на мужа. «Не обязательно говорить со мной так». «А как с тобой говорить?» – холодно ответил Виктор. «Ты вообще понимаешь, где находишься? Здесь люди обсуждают бизнес, инвестиции, проекты. А ты стоишь в углу, словно случайно попала сюда». Несколько гостей услышали его слова и начали переглядываться. Елена ничего не ответила, она уже привыкла. За последние 2 года Виктор сделал ее жизнь похожей на золотую клетку. У нее было все: дорогой дом, автомобили, украшения, путешествия. Не было только одного — уважения. Через несколько минут ведущий пригласил Виктора на сцену. «Дамы и господа, сегодня господин Орлов объявит о новом благотворительном проекте». Зал зааплодировал. Виктор поднялся на сцену, а затем неожиданно посмотрел на Елену. «Дорогая, подойди сюда». Она удивилась, но все же вышла к нему. Когда Елена поднялась на сцену, Виктор взял микрофон. «Я хочу представить вам свою жену». Гости улыбнулись. Елена тоже попыталась улыбнуться, но следующие слова Виктора заставили ее сердце замереть. «Хотя, если честно, я до сих пор не понимаю, чем она заслужила право носить мою фамилию». В зале стало тихо, Елена побледнела, кто-то нервно кашлянул. Виктор продолжил: «Она никогда не помогала мне в бизнесе, не разбирается в финансах, не умеет вести переговоры, даже на благотворительном вечере ей нечего сказать». Несколько гостей опустили глаза. Елена стояла неподвижно. «Но сегодня я решил дать ей возможность доказать, что она хоть на что-то способна». Он протянул ей микрофон. «Скажи что-нибудь». Елена взяла микрофон. Несколько секунд она молчала. «Я думаю, что...» Виктор перебил ее. «Только не говори о своих чувствах. Здесь взрослые люди». В зале послышался чей-то приглушенный смех. Елена посмотрела на мужа. В ее глазах больше не было боли. Там появилась странная спокойная решимость. «Хорошо», — сказала она. Она положила микрофон на стол. «Тогда я действительно скажу только то, что нужно». Виктор усмехнулся. Наконец-то. Елена медленно повернулась к залу. «Я благодарю всех за сегодняшний вечер. Но прежде чем я уйду, думаю, некоторые люди должны узнать правду». Виктор нахмурился. «Елена, что ты делаешь?» Она достала из маленькой сумочки конверт. То, что должна была сделать давно. Виктор попытался забрать бумаги. «Немедленно отдай». Елена отступила. «Почему ты боишься?» В зале стало еще тише. Она достала первый документ. «Виктор, ты сказал, что я никогда не помогала тебе в бизнесе. Потому что это правда. Тогда объясни присутствующим, почему именно я являюсь владельцем контрольного пакета акций компании, которую ты сейчас представляешь». Зал взорвался шепотом. Виктор застыл. «Что?» Елена подняла второй документ. «А теперь объясни, почему 5 лет назад ты оформил на мое имя долю компании, которую считал совершенно бесперспективной». Виктор смотрел на нее так, словно впервые видел. Елена продолжила: «Ты забыл одну вещь. Я никогда не была безразличной к твоему бизнесу. Просто ты был слишком занят тем, чтобы унижать меня, и не заметил, что я работала рядом с тобой». «Это невозможно», – прошептал Виктор. «Возможно». Она достала планшет. На экране появилась презентация. «А теперь посмотрите на новый проект компании».
Его разработала я. Гости окружили сцену, журналисты начали фотографировать. Но настоящий удар последовал через секунду. Елена посмотрела прямо на Виктора. И еще одно, она сняла обручальное кольцо. С этого момента я больше не твоя жена. Виктор потерял дар речи. Елена положила кольцо на стол. Разводные документы уже подписаны моим адвокатом. Виктор сделал шаг к ней. Ты не посмеешь. Елена впервые улыбнулась. Ты только что сам научил меня не бояться тебя. Она спустилась со сцены, и именно в этот момент огромные экраны за ее спиной изменились. На них появилась надпись «Новая владелица ORL OVGROUP Елена Орлова». Зал замер. Виктор смотрел на экран, а затем на женщину, которую еще минуту назад публично унижал. Он понял страшную правду. Все это время он унижал не слабую женщину. Он унижал человека, который мог разрушить его империю одним решением. Но Виктор еще не знал, что это было только начало. Потому что у Елены был последний документ. И именно он мог полностью уничтожить его репутацию. В роскошном зале отеля царил настоящий праздник. Сотни гостей собрались на благотворительном вечере, организованном крупной бизнес-империей Виктора Орлова. Повсюду сверкали хрустальные люстры, официанты разносили шампанское, а журналисты охотились за фотографиями самых влиятельных людей города. В центре внимания находился сам Виктор, успешный миллиардер, привыкший получать все, чего хотел. Рядом с ним стояла его жена Елена. На первый взгляд они казались идеальной парой. Но только на первый взгляд. Елена была одета в простое, но элегантное черное платье. Она не стремилась привлечь внимание, в отличие от женщин, окружавших Виктора. Уже несколько месяцев она почти не появлялась на светских мероприятиях. Причина была проста. Виктор постепенно перестал уважать ее. «Почему ты снова молчишь?» – раздраженно спросил он, когда к ним подошел известный журналист. «Я просто слушаю», – спокойно ответила Елена. Виктор усмехнулся. «Конечно, что еще тебе остается?» Журналист неловко улыбнулся и отошел. Елена посмотрела на мужа. «Не обязательно говорить со мной так». «А как с тобой говорить?» – холодно ответил Виктор. «Ты вообще понимаешь, где находишься? Здесь люди обсуждают бизнес, инвестиции, проекты. А ты стоишь в углу, словно случайно попала сюда». Несколько гостей услышали его слова и начали переглядываться. Елена ничего не ответила, она уже привыкла. За последние 2 года Виктор сделал ее жизнь похожей на золотую клетку. У нее было все: дорогой дом, автомобили, украшения, путешествия. Не было только одного: уважения. Через несколько минут ведущий пригласил Виктора на сцену. «Дамы и господа, сегодня господин Орлов объявит о новом благотворительном проекте». Зал зааплодировал. Виктор поднялся на сцену, а затем неожиданно посмотрел на Елену. «Дорогая, подойди сюда». Она удивилась, но все же вышла к нему. Когда Елена поднялась на сцену, Виктор взял микрофон. «Я хочу представить вам свою жену». Гости улыбнулись. Елена тоже попыталась улыбнуться, но следующие слова Виктора заставили ее сердце замереть. «Хотя, если честно, я до сих пор не понимаю, чем она заслужила право носить мою фамилию». В зале стало тихо, Елена побледнела, кто-то нервно кашлянул. Виктор продолжил: «Она никогда не помогала мне в бизнесе, не разбирается в финансах, не умеет вести переговоры, даже на благотворительном вечере ей нечего сказать». Несколько гостей опустили глаза. Елена стояла неподвижно. «Но сегодня я решил дать ей возможность доказать, что она хоть на что-то способна». Он протянул ей микрофон. «Скажи что-нибудь». Елена взяла микрофон. Несколько секунд она молчала. «Я думаю, что...» Виктор перебил ее. «Только не говори о своих чувствах. Здесь взрослые люди». В зале послышался чей-то приглушенный смех. Елена посмотрела на мужа. В ее глазах больше не было боли. Там появилась странная спокойная решимость. «Хорошо», — сказала она. Она положила микрофон на стол. «Тогда я действительно скажу только то, что нужно». Виктор усмехнулся. «Наконец-то!» Елена медленно повернулась к залу. «Я благодарю всех за сегодняшний вечер. Но прежде чем я уйду, думаю, некоторые люди должны узнать правду». Виктор нахмурился. «Елена, что ты делаешь?»
Она достала из маленькой сумочки конверт. То, что должна была сделать давно. Виктор попытался забрать бумаги. «Немедленно отдай». Елена отступила. «Почему ты боишься?» В зале стало еще тише. Она достала первый документ. «Виктор, ты сказал, что я никогда не помогала тебе в бизнесе. Потому что это правда. Тогда объясни присутствующим, почему именно я являюсь владельцем контрольного пакета акций компании, которую ты сейчас представляешь». Зал взорвался шепотом. Виктор застыл. «Что?» Елена подняла второй документ. «А теперь объясни, почему 5 лет назад ты оформил на мое имя долю компании, которую считал совершенно бесперспективной?» Виктор смотрел на нее так, словно впервые видел. Елена продолжила. «Ты забыл одну вещь. Я никогда не была безразличной к твоему бизнесу. Просто ты был слишком занят тем, чтобы унижать меня, и не заметил, что я работала рядом с тобой». «Это невозможно», – прошептал Виктор. «Возможно». Она достала планшет. На экране появилась презентация. «А теперь посмотрите на новый проект компании. Его разработала я». Гости окружили сцену. Журналисты начали фотографировать. Но настоящий удар последовал через секунду. Елена посмотрела прямо на Виктора. «И еще одно. Она сняла обручальное кольцо. С этого момента я больше не твоя жена». Виктор потерял дар речи. Елена положила кольцо на стол. «Разводные документы уже подписаны моим адвокатом». Виктор сделал шаг к ней. «Ты не посмеешь». Елена впервые улыбнулась. «Ты только что сам научил меня не бояться тебя». Она спустилась со сцены, и именно в этот момент огромные экраны за ее спиной изменились. На них появилась надпись «Новая владелица ORL OVG Елена Орлова». Зал замер. Виктор смотрел на экран, а затем на женщину, которую еще минуту назад публично унижал. Он понял страшную правду. Все это время он унижал не слабую женщину. Он унижал человека, который мог разрушить его империю одним решением. Но Виктор еще не знал, что это было только начало. Потому что у Елены Былилина вышла из зала, не оборачиваясь. За ее спиной раздался настоящий хаос. Журналисты окружили Виктора, гости перешептывались, а члены совета директоров пытались понять, что произошло. Но Виктор словно перестал слышать окружающих. Он догнал Елену возле лифта. «Стой!» Она остановилась. «Что тебе нужно? Ты не можешь забрать компанию». Елена спокойно посмотрела на него. «Я ничего не забираю. Я возвращаю то, что принадлежит мне. Ты моя жена. Уже нет. Ты разрушишь все, что мы строили». Елена тихо ответила. «Нет, Виктор, ты разрушил это сам». Двери лифта открылись. Она вошла. Перед тем, как двери закрылись, Виктор услышал. «Завтра совет директоров будет голосовать по твоему вопросу». Двери закрылись. На следующее утро новость появилась во всех деловых изданиях. Жена миллиардера объявила о разводе и получила контроль над компанией. Но настоящая сенсация произошла несколько часов спустя. Совет директоров собрался экстренно. Виктор вошел в зал уверенно. Он рассчитывал, что его многолетние партнеры поддержат его. «Господа», — начал он, — «моя жена пытается украсть компанию». Елена сидела напротив него. «Я не пытаюсь ничего украсть». «Тогда объясни, почему ты утверждаешь, что имеешь контрольный пакет?» Она передала председателю совета папку. «Потому что это юридически подтверждено». Председатель внимательно изучил документы. Его лицо изменилось. «Господин Орлов». «Да, здесь все законно». Виктор побледнел. «Это невозможно». Тогда Елена достала последний документ. Вот почему. Она положила его перед Виктором. Это был контракт, подписанный много лет назад. Виктор начал читать, и его лицо стало белым. Когда-то, в начале карьеры, компания находилась на грани банкротства. Чтобы получить инвестиции, Виктор подписал соглашение с Еленой, которая тогда была дочерью известного финансового консультанта. Он получил деньги, но взамен передал ей контрольный пакет акций. Виктор был уверен, что документ никогда не понадобится. Он ошибся. «Ты все это время хранила этот договор». «Да, почему не сказала раньше?» Елена посмотрела ему в глаза. «Потому что надеялась, что мужчина, которого я любила, однажды вспомнит, кем был до того, как стал богатым». Виктор опустил глаза. «Елена, нет». Она покачала головой.
Слишком поздно. Совет директоров проголосовал. Результат был единогласным. Виктор потерял должность генерального директора. Елена стала новым руководителем компании. Но на этом история не закончилась. Через несколько недель Елена провела первую пресс-конференцию. Журналисты задавали вопросы о разводе. «Вы действительно простили Виктора?» Елена ненадолго задумалась. Простить не значит вернуть человека в свою жизнь. Другой журналист спросил: «Вы хотите отомстить ему?» Елена улыбнулась. «Нет, месть означает, что человек все еще управляет твоими эмоциями. Я просто выбрала себя». Эти слова разошлись по интернету за несколько часов. Но вечером Виктор пришел к ней домой. Он выглядел совершенно иначе, без дорогого костюма, без охраны, без уверенной улыбки. Просто уставший человек. «Можно поговорить?» Елена открыла дверь. «Говори, я все потерял». «Нет, Виктор, ты потерял власть. Это разные вещи». Он тяжело вздохнул. «Я был идиотом». Да, он впервые услышал от нее это слово без злости. «Я любил тебя», – прошептал он. Елена посмотрела на него. «Нет, ты любил то, что я делала для тебя. А когда решил, что стал сильнее меня, начал унижать меня». Виктор опустил голову. «Можно все исправить». Елена долго молчала, затем сказала: «Некоторые вещи можно исправить, но не прошлое». Она закрыла дверь. На следующий день Елена пришла в офис уже как руководитель компании. Сотрудники встретили ее аплодисментами. Она посмотрела на огромные окна, за которыми раскинулся город. Когда-то она вошла в этот офис как жена миллиардера. Теперь она стояла здесь как женщина, которая сама создала свое будущее. Ее помощница подошла к ней. «Елена Сергеевна, журналисты спрашивают, почему вы решили выступить против Виктора именно на публике?» Елена задумалась. «Потому что он унизил меня на публике. Вы хотели поставить его на место». Елена улыбнулась. «Нет». Она посмотрела на свое отражение в стекле. «Я просто хотела, чтобы люди увидели правду». Через несколько месяцев компания начала расти. Елена запустила новые проекты, помогла благотворительным фондам и создала программу поддержки женщин, которые боялись начать новую жизнь после разрушительных отношений. На стене ее кабинета висела одна фотография. Не фотография Виктора, фотография молодой Елены, которая когда-то верила, что любовь означает терпеть. Теперь она знала другое. Любовь никогда не должна требовать унижения. А настоящий человек узнается не потому, как он обращается с сильными. Он узнается потому, как он обращается с теми, кого считает слабее себя. Однажды вечером Елена вышла из офиса. У входа ее ждали журналисты. «Елена, последний вопрос». Она остановилась. «Что вы почувствовали в ту секунду, когда Виктор публично унизил вас?» Елена улыбнулась. «В ту секунду я поняла, что больше не обязана оставаться прежней». Журналист спросил: «И что вы почувствовали через секунду?» Она посмотрела на камеры, свободу, и ушла, а люди еще долго обсуждали тот вечер. Потому что все ожидали, что униженная женщина расплачется. Но она не заплакала, она просто поднялась, и через 1 секунду изменила всю свою жизнь, последний документ. И именно он мог полностью уничтожить его репутацию.